오늘 우리 주신 말씀은 사도행전 7장 2절부터 4절 말씀입니다. Слово Божье на сегодня, книга Деяния, глава 7, стихи со 2 по 4. Читаем. Но он сказал: мужи, братья и отцы, послушайте, Бог славы явился отцу нашему Аврааму в Месопотамии, прежде переселения его в Харан, и сказал ему: выйди из земли твоей, и из родства твоего, и из дома отца твоего, и пойди в землю, которую покажу тебе. Тогда он вышел из земли халдейской и поселился в Харане. Оттуда, по смерти отца его, переселил его Бог в сию землю, в которой вы ныне живете. 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에게 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий над всеми нами. 아멘. 아멘. 첫 번째로 2절에 있는 영광의 하나님이 그에게 보여라는 부분을 묵상해 봅시다. Итак, во-первых, начнем размышление с выражения во 2 стихе. Бог славы явился отцу нашему Аврааму. 오늘 말씀은 초대교회 스데반 집사의 설교의 일부분입니다. Данный текст является отрывком проповеди диакона Стефана. 스데반은 이 설교를 통하여서 주변에 있던 모든 사람들에게 하나님의 은혜와 주권을 증거합니다. Стефан, диакон ранней церкви, через эту проповедь свидетельствует людям об абсолютной власти и благодати Бога. 특별히 유대인들이 그토록 자랑하고 붙잡았던 아브라함에 대하여 증거합니다. Он ведет речь здесь об Аврааме, которым очень гордились и глубоко почитали иудеи. 스데반은 유대인들이 자랑하였던 아브라함조차 오직 하나님의 은혜와 주권에 의하여 지금 그들이 살고 있는 땅으로 옮겨졌다고 증거합니다. Стефан свидетельствует, что и Авраам, гордость нации, был переселен на землю, где они живут ныне, по суверенной воле и благодати Бога. 스데반은 아브라함이 스스로 이 땅에 온 것이 아니라 먼저 하나님이 아브라함을 부르셨다고 증거합니다. И здесь он подчеркивает, что Авраам пришел на эту землю не сам, но по Божьему призванию. 아브라함의 순종이 있기 전에 먼저 영광의 하나님이 그에게 보이셨다고 증거합니다. И что еще до повиновения Авраама было явление Бога славы. 아브라함이 그렇게 엄청난 순종을 할 수밖에 없는 이유가 있었습니다. Была веская причина на то, что Авраам не мог не повиноваться. 그것은 하나님이 자신의 영광을 아브라함에게 보여주셨기 때문입니다. Это явление Аврааму Бога славы. 여러분, 아브라함이 어떻게 자신의 고향과 친척을 떠날 수 있었겠습니까? Друзья, как Аврааму удалось оставить отчий дом и насиженное место? 그가 다른 사람보다 담대하고 강한 사람이었기 때문이었습니까? Может быть, он, в отличие от других, был решительным и твердого характера человеком? 그가 세상에 대한 욕심이 없는 사람이었고 풍요함과 안전의 욕구가 없는 사람이었습니까? Или был человеком совершенно бескорыстным, далеким от обогащения и достатка материального? 아닙니다. 그 또한 우리들처럼 평안하고 안전하며 풍요롭게 살기를 원하였던 사람이었습니다. Нет, конечно, он так же, как и мы с вами, хотел мирной и спокойной жизни, да вот в материальном достатке и в комфорте. 그럼에도 그가 특별한 믿음의 사람이 되어 자신의 고향과 친척을 떠날 수 있었던 이유가 무엇입니까? Несмотря на это, Авраам, человек превосходной веры, вышел беспрекословно из родных мест и пошел в землю, указанную Богом. 성경은 그 이유를 하나님이 먼저 자신의 영광을 아브라함에게 보여주셨기 때문이라고 증거합니다. По свидетельству Библии, Бог первым делом показал ему славу свою.
그 이후로 아브라함은 더 이상 세상에 만족할 수 없는 사람이 되었습니다. И после этой крутой перемены жизни Авраам стал человеком, который не находил удовлетворения в этом мире. 오직 하나님을 얻고 하나님을 더욱 알기를 힘쓰는 사람이 되었습니다. Его стремление и жажда теперь были в познании Бога. 여러분, 하나님이 처음부터 자신의 모든 영광을 아브라함에게 보여주셨을까요? Друзья, как вы думаете, с самого начала Бог показал Аврааму всю славу свою? 그것은 아닐 것입니다. Ну, думаю, нет. 그는 하나님의 영광을 맛본 뒤에 더욱 하나님의 영광을 보기 위하여서 힘쓰는 자가 되었습니다. Вкусив однажды славу Божью, Авраам уже не мог не жаждать ее все больше и больше. 우리 빌립보서 3장 8절부터 12절 말씀입니다. Прочитаем Филиппийцам 3 с 8 по 12. Да и все почитают тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался, и все почитаю за ссор, чтобы приобрести Христа, и найтись в Нем не со Своею праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуясь в смерти Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Говорю так не потому, чтобы я уже достиг или усовершился, но стремлюсь, не достигну ли и я, как достиг меня Христос Иисус. 아멘. 사도 바울이 마지막까지 달리는 것을 멈추지 않았던 것은 그리스도 예수를 아는 지식이 가장 고상하였기 때문이었습니다. Постижение Иисуса, которое было для Павла превосходнейшим благом, зажигало его к достижению целей. 그는 그리스도를 얻고 더욱 그리스도 안에서 발견되기 위하여 달려가는 자가 되었습니다. Он устремился вперед, чтобы приобрести Христа, то есть сделать Его своим внутренним главным достоянием. 그리스도가 잡은 것이 무엇입니까? Чего достиг Христос? 그리스도에게 잡힌 것이 무엇입니까? Что значит быть достигнутым Христом? 부활입니다. Это воскресение. 바울은 그리스도를 따라서 그와 함께 고난에 참여하면 할수록 부활의 영광을 더욱 아는 자가 되었습니다. Чем больше Павел соучаствовал в христовых страданиях, тем больше он познавал славу воскресения. 이처럼 아브라함도 처음 하나님의 영광을 본 뒤에 더욱 하나님의 영광을 알기 위해서 고향과 친척을 떠나는 자가 되었던 것입니다. И Авраам тоже, увидев впервые славу Бога, оставил отчий дом и родство свое ради дальнейшего постижения славы Божьей. 두 번째로 3절에 내가 네게 보일 땅으로 가라는 말씀을 묵상해 봅시다. Во-вторых, выражение «пойди в землю, которую покажу тебе» из 3 стиха этого текста будем размышлять. 하나님은 처음부터 아브라함에게 독착지를 보여주신 것이 아닙니다. Отметим, Бог не показал сразу место прибытия Авраама. 그리고 우리가 생각하듯이 가나안 땅이 하나님이 보여주실 마지막 땅도 아니었습니다. Не хананская земля, по нашим догадкам, была конечным пунктом. 실제로 아브라함은 가나안 땅에 도착한 후에도 끊임없이 하나님이 보여주신 곳을 향하여 나아가야만 했습니다. В действительности, Авраам, хотя он вошел в обетованный Ханаан, ему бесконечно нужно было идти, чтобы дойти до земли, которую показывал Бог. 아브라함은 가나안 땅에서도 이것저것을 다니는 자가 되었습니다. И таким образом Авраам много странствовал по земле ханаанской. 우리 히브리서 11장 8절부터 10절 말씀 함께 보겠습니다. Прочитаем Евреям 11
с 8 по 10. Верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить в наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования, ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог. 아멘. 만일 아멘. 가나안 땅이 최종 목적지였다면 아브라함이 그곳에서 장막을 치고 살지 않았을 것입니다. Если бы ханаанская земля была бы конечным пунктом, то вряд ли Авраам там жил как в чужой земле в шатрах. 그는 그곳에서도 이방의 땅에 있는 것처럼 여전히 장막에 거하며 나그네처럼 살았습니다. Но Авраам жил как странник и пришелец в земле обетованной. 왜냐하면 아브라함은 가나안 땅에서도 하나님이 보이실 새 땅, 곧 하나님이 지으실 터가 있음을 바라보는 자였기 때문입니다. Потому что он жил в ожидании, взирая на лучшее отечество, новый город, архитектором которого был Бог. 여러분, 하나님은 아브라함에게 내가 네게 보일 땅으로 가라라고 말씀하셨습니다. Друзья, Бог сказал Аврааму: «Пойди в землю, которую покажу тебе». 이것은 너는 나만 보고 나를 따라오라는 말씀과 같습니다. Это понятно, означает «следуй за мною, взирая только на меня». 아브라함의 비전은 땅이 아닌 하나님이었던 것입니다. Не земля, а сам Бог был видением Авраама. 여러분, 아브라함이 살았던 갈대아 우르 지역은 그 당시에 가장 좋은 땅이었습니다. Друзья, в то время Ур-Халдейский, где жил Авраам, был самой точной землей. 그것은 물이 풍성하고 비옥한 땅이었습니다. Там и воды было предостаточно, и земля была плодородной. 그래서 갈대아 우르는 인류 4대 문명의 발원지가 된 곳입니다. И благодаря этому Ур-Халдейский послужил колыбелью 4 цивилизаций человечества. 그럼에도 불구하고 왜 아브라함은 그 좋은 땅을 떠났을까요? Несмотря на это, Аврааму нужно было оставить эту землю. Почему? 하나님이 그에게 보이실 땅이 그가 사는 곳보다 비교할 수 없이 좋은 땅이었기 때문입니다. Потому что земля, которую Бог покажет ему, хороша была несравненно. 그러면 하나님이 아브라함에게 보이신 땅은 어떤 땅입니까? Итак, что за земля, на которую Бог указал Аврааму? 창세기 12장 1절부터 4절 말씀입니다. Прочитаем Бытие 12, с 1 по 4. «И сказал Бог Аврааму: пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего, и иди в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана». 아멘. 여러분, 하나님이 아브라함에게 하나님이 보여주실 땅이 어떤 곳인지 설명하여 주셨습니다. Друзья, Бог описал Аврааму ту землю, которую покажет ему. 그 땅은 하나님이 아브라함에게 복을 주는 땅입니다. Это земля, на которой Бог благословит Авраама. 그 땅은 하나님이 아브라함을 통하여 큰 민족을 이루는 땅입니다. Это земля, на которой Бог образует великий народ. 그 땅은 아브라함의 이름이 창대하게 되는 땅입니다. Это земля, на которой возвеличится имя Авраама. 그 땅은 하나님이 아브라함과 늘 함께 하시는 땅입니다. Это земля, на которой Бог всегда будет с Авраамом.
그 땅은 땅의 모든 족속이 아브라함으로 말미암아 복을 얻게 되는 땅입니다. И это земля, на которой через Авраама благословятся все народы. 여러분, 아브라함은 기름진 땅을 찾아 떠난 것이 아닙니다. Друзья, Авраам пошел из родных мест не в поисках тучной земли. 아브라함은 살기 좋은 땅을 찾아 떠난 것이 아닙니다. И не в поисках лучших условий жизни. 아브라함은 하나님을 얻고 하나님의 복을 얻고자 하나님이 보이시는 땅으로 떠난 것입니다. Он пошел в землю, которую покажет Бог, чтобы приобрести Бога и получить Его благословения. 하나님이 보이시는 땅이 물이 없고 척박한 땅이어도 상관이 없었습니다. Пусть эта земля будет иссохшей и пустой, без растительности и воды. 하나님이 보이시는 땅이 나무 하나 없고 열매 없는 땅이어도 상관이 없었습니다. Аврааму было все равно, хотя эта земля была бы совершенно пустой, бесплодной. 아브라함에게 중요한 것은 그 땅이 어떤 땅이든지 상관이 없고 오직 하나님이 함께 하시는 땅이냐가 중요하였습니다. Его не интересовало, какая это земля, что там есть и чего там нет. Главное, чтобы там был Бог. 아브라함은 오직 하나님을 얻기 위하여서 자기 고향과 친척을 떠난 것입니다. То есть Авраам оставил отчий дом и родину, чтобы приобрести Бога. 여러분, 우리는 하나님을 찾고 있습니까? 아니면 좋은 땅을 찾고 있습니까? Друзья, мы ищем Бога или хорошую землю? 우리가 만일 아브라함과 같은 믿음을 가진 성도라면 땅이 아니라 하나님을 찾는 사람이 되어야 합니다. Если имеем такую же, как у Авраама, веру, то, как Авраам, мы тоже должны искать Бога. 성도의 선택은 물이 있는 좋은 땅이냐 아니냐가 아닙니다. Выбор верующего заключается не в том, земля хорошая с водой или нет. 성도의 선택은 돈을 많이 벌 수 있느냐 아니냐가 아닙니다. Выбор верующего не в том, можно ли здесь заработать большие деньги или нет. 성도의 선택은 좀 더 편안하고 안전한 곳이냐 아니냐가 아닙니다. И выбор верующего не в том, более спокойное или комфортное это место или нет. 오직 성도의 선택은 하나님이 함께 하시느냐 아니냐여야 합니다. Верующий выбирает Бога, и его больше всего волнует, Бог со мной или нет. 창세기 13장 7절부터 9절 말씀 읽겠습니다. Прочитаем Бытие 13, 7 по 9. «И был спор между пастухами скота Авраамова и между пастухами скота Лотова, и Хананеи и Ферезеи жили тогда в этой земле. И сказал Авраам Лоту: да не будет раздора между мною и тобою, и между пастухами моими и пастухами твоими, ибо мы родственники. Не вся ли земля пред тобою? Отделись же от меня. Если ты налево, то я направо, а если ты направо, то я налево». 아브라함과 그 조카 롯의 목자들이 땅으로 인하여 서로 다투는 일이 있었습니다. Пастухи Авраама и Лота ссорились между собою из-за пажити и воды для овец. 아마 물과 풀이 있는 땅으로 인하여 서로 다투었던 것 같습니다. Каждая сторона, видимо, хотела занять место, где были трава и вода. 그럴 때 아브라함은 롯에게 먼저 다투지 말자라고 말합니다. В такой обстановке Авраам говорит прежде всего Лоту, чтобы не ссорились. 그리고 내가 먼저 선택하고 그 나머지를 자신이 선택하겠다고 말합니다. И он предоставляет воспользоваться первым правом выбора Лоту, а сам выбирал и то, что осталось. 여러분, 아브라함이 이렇게 화목의 사람이 될 수 있었던 이유는 무엇입니까? Друзья, Авраам проявляет здесь великодушие и дружелюбие. Вот в чем же причина? 그는 땅이 아니라 하나님을 구하는 사람이었기 때문입니다. В том, что Авраам
искал не землю, а Бога. 성도가 땅을 구하는 자가 되면 결코 화목을 위하여 자기를 포기하는 사람이 될 수가 없습니다. Если верующий озабочен землею, то не сможет он отказаться от желаемого ради установления мира. 그는 늘 좋은 땅을 먼저 차지하기 위하여 다투는 자가 되는 것입니다. Он будет первенствовать обладание желаемым и будет спорить и доказывать. 그러나 성도가 하나님을 찾고 구하는 자가 되면 그는 양보하는 사람이 됩니다. Но если верующий жаждет и ищет Бога, то уступать другим в чем-то не составит труда. 그래서 화목하게 하는 사람이 되는 것입니다. И таким образом он будет всегда мирным человеком, будет сеять мир. 그러므로 우리 모두가 하나님이 보일 땅을 향하여 떠날 수 있기를 소망합니다. Поэтому, друзья, дружно отправимся в землю, которую покажет нам Бог. 오직 하나님이 함께 하시는 자리를 향해 떠날 수 있기를 소망합니다. Отправимся туда, где обитает наш Бог. 그러면 땅이 아닌 하나님을 구하는 성도가 될 것입니다. Тогда будем верующими, которые ищут Бога, а не земли. 그러면 다툼의 사람이 아닌 양보의 사람, 화목해 하는 사람이 될 것입니다. Тогда будем людьми, умеющими уступать и сеющими мир. 세 번째로 4절에 하란에 거하다가 라는 말씀을 묵상해 봅시다. В-третьих, рассмотрим выражение «поселился в Харане» из 4 стиха. 왜 아브라함은 갈대아 사람의 땅을 떠나 바로 하나님이 보이시는 땅에 들어가지 못하였을까요? Почему же Авраам, выйдя из Ура Халдейского, не сразу вошел в землю, которую покажет Бог? 왜 아브라함은 중간에 하란에 거하게 되었을까요? Почему он поселился в середине пути в Харане? 우리는 아브라함이 하란에서 그의 길을 멈춘 이유를 알아야 합니다. Давайте разберемся, по какой причине он остановился в Харане. 하나님은 분명 아브라함에게 너의 고향과 친척과 아버지의 집을 떠나라 라고 말씀하셨습니다. Бог ясно сказал ему: «Выйди из земли твоей и из родства твоего». 그런데 아브라함은 그의 아버지 데라를 모시고 그의 길을 가게 됩니다. Однако Авраам взял с собою отца своего Фару. 이로 인하여서 하나님은 더 이상 아브라함에게 하나님이 보이실 땅을 보여주지 않으셨습니다. Вот почему Бог дальше не показывал ту землю, в которую Он направил Авраама. 만일 계속해서 하나님이 아브라함에게 그에게 보일 땅을 보여주셨다면 아브라함은 걸음을 멈추지 않았을 것입니다. Если Бог продолжал показывать, Авраам не останавливался бы нигде. 그러나 어쩐 일인지 하나님은 아브라함에게 하나님의 땅을 보여주지 않았습니다. Одним словом, Бог не показывал Аврааму, куда идти ему дальше. 왜냐하면 아브라함에게 그의 아버지가 함께 하고 있었기 때문입니다. Потому что Авраам был с отцом своим. 아브라함의 아버지 데라가 죽은 후에야 아브라함은 다시 하나님이 보이실 땅을 볼 수가 있었습니다. Только после смерти Фары, отца его, Авраам мог надеяться на землю, которую Бог покажет ему. 그리고 계속해서 하나님이 보이실 땅을 향하여 나아갈 수 있었던 것입니다. И он мог продолжить путь навстречу земле той. 이후에도 아브라함은 조카 롯을 떠나보낸 뒤에 하나님이 주시는 복과 그 영광을 더욱 분명하게 보게 됩니다. И позже, когда Авраам расстался с Лотом, слава Божья и благословения все отчетливее проявлялись в жизни Авраама. 여러분, 하나님이 우리를 멈추게 하실 때가 있습니다. Друзья, бывает, что иногда Бог останавливает нас. 더 이상 하나님의 영광을 보이시는 것을 멈추실 때가 있습니다. Бог приостанавливает явление своей славы в некоторых отрезках нашей жизни. 그것은
하나님이 우리에게 주신 말씀을 우리가 온전히 순종하지 않을 때입니다. Это тогда, когда мы позволяем себе неполное послушание Его Слову. 하나님이 떠나라 하는 것을 우리가 떠나지 않고 있을 때입니다. Когда мы не исполняем Его повеление оставить это место. 우리가 하나님을 더욱 친밀하게 만나기 위해서는 우리가 떠나야 할 것으로부터 떠나야 합니다. Для более тесного общения с Ним мы должны выйти оттуда, откуда отправляет Бог. 우리가 하나님을 향해 소망이 더욱 가득하기 위해서는 우리가 버려야 할 것을 버려야 합니다. Для укрепления нашей надежды на Бога мы должны оставить второстепенное или ненужное. 하나님의 영광은 우리가 순종하면 할수록 더욱 분명하게 보이게 되는 것입니다. И чем послушнее мы Богу, тем отчетливее открывается нашему взору слава Божья. 그러므로 우리가 영적 하란에서 멈추어 있지는 않은지 살펴보아야 합니다. Необходимо исследовать себя. Вдруг мы застряли в духовном харане. 우리가 떠날 것을 떠나지 못하고 있다면 우리는 여전히 영적 하란에서 멈추어 있게 됩니다. Если держимся того, с чем мы должны расстаться, то мы держимся харана. 더 이상 하나님의 인도하심이 사라지고 영적 어둠 가운데 있게 되는 것입니다. И тогда прекратится Божье водительство над нами. Это опасно для нас. Можно впасть нам в духовную тьму. 마지막으로 이 땅으로 옮기셨느니라 라는 말씀을 묵상해 봅시다. И последнее выражение в сегодняшнем тексте – это «оттуда переселил его Бог». 이 말씀은 아브라함의 순종이 결국 하나님의 은혜에 의하여 이루어진 것을 증거합니다. Эти слова говорят о том, что и послушание Авраама в конечном счете по Божьей благодати. 아브라함은 큰 믿음으로 하나님의 말씀에 순종하였습니다. Авраам повиновался Слову Божьему благодаря своей отменной вере. 아브라함은 큰 믿음으로 고향과 친척을 떠나 하나님이 보이신 땅으로 갔습니다. И своей верою он оставил отчий дом и отправился в землю, которую показывал Бог. 그런데 성경은 아브라함의 믿음을 높이기보다는 하나님의 은혜의 주권을 증거합니다. Но главная цель свидетельства Библии не в возвышении веры Авраама, но в превознесении благодати абсолютной власти Бога. 하나님이 아브라함을 그 땅으로 옮기셨다라고 증거합니다. И Библия говорит, Бог переселил Авраама в ту землю. 그러면 하나님이 구체적으로 어떻게 아브라함을 하나님이 보일 땅으로 옮기셨을까요? Итак, каким образом конкретно Бог переселил его? 창세기 12장 4절 말씀입니다. Прочитаем об этом Бытие 12:4. «И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харана». 아멘. 창세기에서는 아브라함이 여호와의 말씀을 따라갔다라고 증거합니다. Здесь ясно сказано, «И пошел Авраам, как сказал ему Господь». 여러분, 아브라함은 어떻게 여호와의 말씀을 이토록 신뢰할 수 있었을까요? Друзья, видите, Авраам полностью доверился Слову Бога. 그가 본토 친척 아비집을 떠나기 위해서는 생각해야 할 것이 수도 없이 많았을 것입니다. Можем представить, сколько мыслей было у него перед дорогой. 그에게는 수많은 질문들이 생기게 되었을 것입니다. И какие вопросы, а вот ему пришлось решить. 그의 주변에 있던 모든 사람들이 그에게 왜 떠나느냐라고 물었을 것입니다. Люди из его окружения спрашивали, наверное, куда и зачем он решил идти. 그리고 아브라함과 가까이 있었던 사람들의 질문은 더욱 강하고 거셌을 것입니다.
еще надо было выдержать недоумение, непонимание и разные вопросы близких и родных. 그러나 그는 오직 여호와의 말씀을 따라 갔습니다. Но Авраам действовал так, как сказал ему Господь. 왜냐하면 아브라함은 여호와의 말씀 안에 그에게 있었던 수많은 질문들에 대한 대답을 발견하였기 때문입니다. Потому что он нашел ответы на многочисленные вопросы в Слове Божьем. 그래서 그는 하나님의 말씀으로 먼저 자신을 설득하고 그리고 그의 가족을 설득하였을 것입니다. И воодушевленный Авраам убеждал свою семью в верности его действия. 그리고 모든 이웃들에게 온유함으로 자신감 있게 자신이 떠나는 이유를 설명하였을 것입니다. И, конечно, уверенно объяснял с кротостью причину своего отъезда тем, которые действительно интересовались. 베드로전서 3장 15절 말씀입니다. Читаем 1 Петра 3, 15 стих. Господа Бога светите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета в вашем уповании, дать ответ с кротостью и благоговением. 아멘. Аминь. 여러분, 우리의 인생의 모든 문제는 하나님의 말씀 안에 그 답이 있습니다. Друзья, ответы на все жизненно важные вопросы содержатся в Слове Божьем. 우리는 하나님 말씀 안에서 우리 안에 있는 질문에 대한 답을 찾으며 준비해야 합니다. Поэтому за ответами на вопросы, возникающие в нашей жизни, нужно обращаться к Библии и подготовиться. 그래야 우리는 하나님이 보이시는 땅으로 떠날 수 있는 것입니다. Только тогда можем отправляться в землю, которую показывает Бог. 여러분, 하나님은 하나님의 말씀을 통하여 아브라함에게 하나님의 영광을 보이셨습니다. Друзья, Бог через Слово Свое показал Аврааму славу свою. 그리고 하나님은 하나님의 말씀을 통하여 하나님이 보일 땅을 보여주셨습니다. И через Слово Свое Бог показал ту землю, в которую поведет его Авраама. 그리고 하나님은 하나님의 말씀을 통하여 아브라함을 옮기셨습니다. И по Слову Своему переселил Авраама. 우리는 옮기셨다는 말을 가볍게 보아서는 안 됩니다. Здесь не должны подходить легковесно к слову «переселил». 하나님이 억지로 아브라함을 들어서 옮기셨다는 것이 아닙니다. Ведь это не значит, что Бог принудительно поднял и поселил Авраама куда надо. 아브라함이 자원하고 기뻐하는 마음으로 떠날 수 있도록 하셨다는 것입니다. Но Бог расположил сердце Авраама, чтобы он с радостью мог отправиться в путь. 아브라함에게 있던 모든 견고하고 높은 마음을 무너뜨리시고 겸손하게 낮추셨다는 것입니다. И удалил все то, что выпячивало из него, и усмирил его. 바라기는 우리 모두 아브라함에게 임하였던 하나님 말씀의 은혜가 임하기를 소망합니다. Друзья, желаю, чтобы благодать Слова Божьего, выпавшая Аврааму, была и на всех нас. 그래서 하나님의 말씀을 통해서 우리를 하나님이 보이시는 땅으로 옮기시기를 소망합니다. И пусть Господь ведет нас Словом Своим в землю, которую показывает нам. Аминь. 기도하시겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 우리에게 하나님의 영광을 보여주소서. Отец наш Небесный, яви нам славу свою. 우리가 하나님의 영광을 찬양하게 하소서. Чтобы уста и сердце наши восхваляли славу Твою. 순종을 통하여 하나님의 영광을 더욱 알게 하소서. Чтобы мы
познавали все глубже и шире славу Твою через истинное послушание. 하나님과 함께 하시는 자리를 사랑하게 하소서. Помоги нам всегда стремиться на то место, где Ты, Боже. 오직 하나님을 찾아 떠나는 자가 되게 하소서. И сделай так, чтобы мы всегда с жаждою, Боже, стремились найти и соединиться с Тобою. 영적 하란에 머물러 있지 않게 하소서. Не допусти, Боже, чтобы мы застряли в духовном Харане. 우리를 깨끗하게 하사 주님을 온전히 따르게 하소서. Очисти нас до бела, Господи, чтобы мы могли всем сердцем и душою верно следовать за Тобою. 하나님의 말씀을 따라가게 하소서. И всегда, Господи, мы, Боже, шли по Слову Твоему. 전능하신 주의 말씀이 우리에게 임하게 하소서. А Слово Твое всемогущее, Господи, да пребудет всегда, Боже, на нас. 우리 모두를 주가 계신 곳으로 인도하소서. Веди всегда нас, Господи, туда, где Ты, Боже, находишься и ждешь нас. 감사하며 예수님의 이름으로 기도합니다. С благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.